Если вы считаете себя настольщиком, то наверняка вы знаете, что такое колдострой или декбилдинг. Ну а если вы знаете, что такое колдострой или декбилдинг, то скорее всего вы знаете, что такое Звездные Империи. Правда, сегодня у меня будет необычная коробка из этой серии. Итак, всем привет, с вами Юра, вы смотрите Geek Media, на столе у меня сегодня Rise of Empire или Звездные Империи Наследие, как она будет называться на русском языке. И как вы понимаете из названия, русского названия, это Звездные Империи, все те же Звездные Империи, но только теперь с механикой Наследия. В эту игру могут играть сразу до 6 игроков, но в ней есть сюжетная кампания, в которой как раз и будут все эти самые наклеечки, конвертики и другие компоненты, которые предполагают механика Наследия. Но вот кампанию сюжетную играть можно только вдвоем, и эта кампания расскажет вам предысторию конфликта между торговой федерацией, это та, которая, это Победа, Наместник, и, соответственно, Звездной Империей, которая безграничная власть. Вот как зародился этот конфликт, рассказывается как раз в этой самой игре на механике Наследия, где вы прокачаете общую колоду и рано или поздно выясните, кто из вас победитель. Сюжетная кампания содержит 12 плюс 1 сценарий, в ходе которых вы постепенно будете двигаться вперед по сюжету этого конфликта, добавлять новые наклейки на карты и потихонечку набирать победные очки, которые сосчитаются в конце игры. При этом здесь неожиданно абсолютно Федерация торговая — это очень плохие ребята, которые узурпировали власть в галактике, а вот Звездная Империя — это такие классные парни, которые хотят всех объединить, чтобы у всех было добро, мир, справедливость, жвачка, за все хорошее против всего плохого, и, соответственно, хотят против них выступить. И вот сначала вы будете в течение 4 сценариев собирать себе союзников. Для этого у вас будут специальные такие наклеечки. А чё это мы забегаем вперед? Давайте-ка разбираться, как играть в Звездной Империи Наследие. Итак, что такое механика Наследия? Механика Наследия построена на том принципе, что изначально у вас колода с очень простыми картами. А вот как вы видите, у меня, например, здесь есть с желтенькими единичками, это деньги, и с красненькими кружочками это атаки. Плюс есть 2 уникальные карты для моей фракции, для Звездной Империи. У этой колоды свои 2 уникальные карты, а все остальные карты повторяются. Каждый ход игрок будет начинать с 5 картами в руке, ну кроме первого хода, и разыгрывать их. Разыгрывать их можно, соответственно, нанося красными символами атаку прямо в лицо оппоненту или в его базы. Это такие вот специальные горизонтальные карты, которыми он сможет защищаться и которые будут давать вам специальные способности. Или, соответственно, использовать денежки, чтобы покупать карты с рынка. Вот у меня, например, есть 5 денежек, на них я могу купить себе какие-то карты. Соответственно, те карты, которые я куплю себе, они уйдут ко мне в сброс вместе с этими картами. И когда вот у меня колода закончится здесь и все карты перейдут в сброс, я все это, включая новые, более крутые карты, замешаю и положу сюда. И карты будут приходить мне отсюда, и рано или поздно ко мне будут приходить более крутые карты. Для того, чтобы они приходили ко мне чаще, у меня есть специальные способности по сжиганию карты с колоды, так называемому выбросу совсем навсегда. И эти карты будут уходить сюда, и чем больше у меня уходит слабых карт, тем чаще ко мне приходят сильные, которые я докупил. Для того, чтобы всегда иметь возможность улучшить свою колоду хоть немножечко, у нас есть карты вот этих вот исследователей, кораблей, которые говорят нам о том, что мы получаем 2 монетки, или, соответственно, можем сжечь его совсем для того, чтобы нанести 2 удара оппоненту, то есть такие камикадзе. Карт, в принципе, для улучшений, которые мы будем покупать, у нас есть 2 вида. Это карты горизонтальные и вертикальные. Горизонтальные карты, вот такие вот, это базы, а вертикальные карты — это космические корабли. И у каждого космического корабля есть 3 строчечки. Первая строчка срабатывает всегда, вторая строчка срабатывает, если у вас в выложенных картах ваших уже есть такой символ, а третья строчка срабатывает либо при покупке карты, либо при уничтожении карты, в зависимости от того, что в ней написано. И в частности, как это будет работать, например. Вот у меня есть 2 таких вот корабля. Вот один у меня корабль такой лежит на игровом поле, а второй у меня еще пока в руке, я его еще пока не разыграл. И здесь написано, что я могу получить 2 монетки, или могу купить карту стоимостью 2 или меньше, и сразу себе положить ее наверх колоды. И вот видите, вот эта монетка, она мне пока недоступна, потому что она во второй строчке с этим символом. Но если я сыграю вот такую карту, это значит, что у меня появится взаимодействие между кораблями. Такой символ есть здесь и здесь. Соответственно, у меня на этой карте запустится единичка, а вот на этой карте, за то, что другая карта уже есть, запустится и эта единичка. И, соответственно, сыграет все. И тем самым, соответственно, вы себе колоду прокачиваете, надеясь на то, чтобы вам приходили вот эти синергические комбинации. Чем их больше, тем вы круче атакуете оппонента, тем больше денег вы получаете и так далее. Но и это еще не все. Изначально в вашей колоде, и вообще, в принципе, в картах здесь, будет всего 2 карты с символом вашей фракции. Но по ходу игры вы это поменяете. Потому что, начиная с самого первого конверта, сценария, вот такого вот, к вам будет приходить
некоторые вещи на игровое поле. Во-первых, к вам будет приходить вот такая карточка. Эта карточка как раз сюжетная. И эта карта в первом сценарии, она двухсторонняя, с двух сторон одинаковая. Во втором и последующих сценариях она разная. И будет поворачиваться той стороной, какая фракция победила предыдущую игру. И именно этой фракции дастся выбор. И выбор это может быть от какого-то минорного типа из серии выберите, игроки получат плюс одну карту, или, например, получат скидку плюс один на корабли в первый ход. Или, например, может быть что-то более глобальное, что, например, все атакующие корабли наносят на 1 урона больше, или, например, все карты на рынке стоят на 1 меньше. И этот выбор будет у вас влиять на всю партию, и тем самым у вас все 12 партий будут с немножко разными правилами. Эта карточка остается в ходе игры, и вы ей будете пользоваться как специальным правилом. Также в ней обычно содержатся дополнительные условия победы. И в первых 4 партиях это условие победы будет не только снести оппонента до нуля его жизней, но есть возможность выклеить 5 наклеек у себя с вот этого вот планшетика, который вам дан на карты. Как это делается? У нас здесь указывается уровень корабля, на который эта наклейка может быть. Слева корабли, справа базы. Из одного ряда можно наклеить либо правую, либо левую наклейку. То есть если я вот эту забрал, то вот эту вы уже не наклеите. Когда вы покупаете какой-то корабль, вы можете доплатить 2 за корабль или 3 за базу для того, чтобы взять наклеечку соответствующего уровня. То есть, например, вот я хочу на этот Finder наклеить наклеечку. Тогда я возьму вот эту наклейку, вот прям вот так вот, и наклею ее вот сюда. Она заменит мне все, соответственно, способности, которые были там, но заодно даст мне символ. А чтобы понимать, что теперь этот корабль к 2 фракциям относится и может включать комбинации и у этой фракции, и у этой фракции, мы наклеим еще вот такую вот наклеечку вот сюда. И эта наклеечка сразу 2 символов. Теперь эта карточка пойдет ко мне в сброс, и в конце игры, когда игра совсем закончится, я эту карту замешаю в общую колоду. И в следующих партиях она будет приходить ко мне. И, конечно же, да, ее сможет использовать другой игрок для того, чтобы запускать комбинации на карточках этой фракции. Но, с другой стороны, мне она будет гораздо полезнее, потому что на ней моя наклеечка. И тем самым будет постепенно прокачиваться ваша колода, но это будет происходить только в первых 4 сценариях. В 5-м сценарии у вас вот такой вот толстенный конверт. Я не буду принципиально показывать вам, что в нем, но скажу так, что у вас в игру добавятся дополнительные карты в эту колоду, дополнительные карты каждому игроку, и появятся дополнительные правила, которые будете использовать. Там есть специальный листочек с правилами, ну, соответственно, как выйдет новая карточка на этот сценарий и так далее. И так вы будете идти, далее получая новые небольшие правила, до последнего сценария, в котором вам предстоит абсолютно необычное сражение. Скажем так, вам придется объединиться для того, чтобы достичь общей цели, скорее всего, но, с другой стороны, вы всегда сможете предать друг друга. Для чего мы все это делаем? Победитель каждой партии получает себе вот такую вот карточку и убирает к себе ее вот в этот свой замечательный конвертик. И эта карточка — одно победное очко в кампании. Плюс у нас с самого начала игры будут вскрыты 3 дополнительных условия победы. И это условие победы — наше взаимодействие с 3 различными фракциями. Эти 3 фракции — это как раз карты вот с башней, с кристалликом и мусорщики, которых вы сможете переманивать на свою сторону. При этом важный момент в том, что в каждом из 4 первых конвертов вы будете получать лист с наклейкой, и эти листы оставаться будут у вас. И когда вы будете выклеивать себе наклейки до самого конца игры без проблем, сможете, соответственно, все эти листы себе поклеить, и каждый игрок сможет выклеить в целом 20 наклеек на игровые карты для того, чтобы улучшить колоду. И не буду спойлерить, нет. Но в последнем сценарии там будут еще дополнительные условия получения победных очков, и даже отстающий игрок сможет, соответственно, нагнать победителя. Кстати, для того, чтобы отстающему игроку было интереснее играть, как раз в 5-м конверте вводится правило: если он сильно отстает по победам, то он получит себе специальные карты, которые будут ему помогать теоретически выиграть в партиях, и тем самым немножечко может стабилизировать ситуацию снежного кома у победителя. По завершении кампании игры, когда вы отыграете все 12 сценариев, там будет 13-й конверт, который можно также поиграть. Это, как говорится, купите у нас телевизор, и второй тоже купите. А вот, соответственно, сможете поиграть 12 сценариев, и 13-й тоже сможете поиграть. После этого у вас есть специальные правила в книге правил, и есть специальная вот такая вот колода, вот такая вот, на которой написано посткампания, набор посткампаний. Вы добавите карты себе сюда, добавите карты туда, соответственно, оставите то, что у вас было, и в каком у вас виде была сделана вот эта колода вся в итоге, и создадите полноценную колоду для игры в дальнейшем. Плюс, соответственно, у вас в игре за такими вот разделителями уже лежат 4 дополнительные трекера жизней и 4 дополнительные полноценные колоды для того, чтобы можно было играть в шестером. При этом игра предусматривает возможность играть в шестером как команда 3 на 3, например, или 2 на 2, так и последовательные элиминации, то есть я выбиваю игрока слева от меня, а игрок справа от меня выбивает меня.
так и каждый сам за себя, и различные варианты, в принципе, они все в правилах предусмотрены. Для этого особо правил менять не надо, там просто вам рассказывается, что вам нужно делать в той или иной партии, чтобы победить или чтобы проиграть. В итоге у вас получится совершенно новая колода, которая можно будет играть, и в игре есть правило добавления фракций из других игр серии Звездной Империи в эти колоды, для того, чтобы вам было играть интереснее и разнообразнее. Поэтому, ну и места, соответственно, в коробке хватает вот здесь вот для того, чтобы все это дело уместить. Вот так вот сюда вот. Вот здесь, видите, вот для карт достаточно много места. Сюда вот щечки жизни можно будет выкладывать целую пачку. Так что, если вам нравятся колдострои, вам нравятся Звездные Империи, а для меня эта игра, в принципе, как такие хорошие настольные семечки, когда можно за обеденный перерыв сыграть там 4-5 партий спокойненько, вот так вот быстро разыгрывая, я бы сказал так, что элемент наследия вносит в нее небольшое разнообразие и дает дополнительный элемент именно для фанатов игры. Но, с другой стороны, как бы, если вы еще не являетесь фанатом игры, то это может быть вашей первой Звездной Империей, и, возможно, даже стоит поиграть в нее без элементов наследия несколько первых партий, что тоже правилами предусмотрено. Так что любителям Звездных Империй, любителям колдостроев и быстрых карточных игр могу порекомендовать Звездные Империи Наследие. И это все на сегодня. С вами был Юра. Всем пока!